можно применять на любой бизнес абсолютно. То есть, э, ну, view наверняка все пользовались, да, знаете, что есть такой просмотр улицы, когда ты идешь, там смотришь, ищешь какой-то адрес, и если ты территориально не знаешь, да. Сервис завязан на Google поиске, он завязывает тогда Google Maps и э, Google Plus страничка. Наверняка знаете, да, что можно создать Google Plus страничку любого бизнеса, и он будет раскручиваться. Ну, вот пример, да, как можно найти Hilton, то есть пишется просто в поиске там и есть вот эти внутри. То есть я теперь могу зайти в любое помещение, в любое здание и начинать там виртуально э, гулять, Каждые э, 2-3 метра ставится оборудование, это все снимается, оцифровывается. естественно, что очень классное качество, э, полностью присутствие эффект создается. Мы не можем переходить через там, стенки, прыгать через стул, стулья, это разнообразно. То есть есть определенные правила, которые нарушать нельзя. Этот пример, который вы сейчас видите, наверняка знаете, были панорамные такие съемки, которые ну, есть на сайтах, когда бизнес этот использовал старую технологию, он не работал. я сейчас покажу пример, я скажу, ну, прямо сразу вам продемонстрирую. есть такой в Киеве, максимум более, наверное, знаете, может быть, находится он на Харьковском. То есть я захожу к ним на сайт, это загрузилось, и получилось у нас точка стоит, где я просто Обращаюсь, я, это да, это, это, я, это я не специально, ребят, то есть я просто пытаюсь понять вот эту метку. Видите, да, там написано, а -а -а. да, хорошо. То есть вот ну, видно, картинка достаточно неплохая. Если я кликаю, максимум, что у меня получается, сайт телепортируюсь. Ну, Куда я телепортируюсь, я, что, что я делаю? Ничего не понятно. И второй момент, то, что видите, вот здесь, вот вверху, это сайт. Сайт непосредственно человека, владельца, да, этот бизнес. И все, это располагается на сайте. Больше не главное. Не не то, что сказали в маркетологи, что за год этот тур посмотрел два человека. Да, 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 да. Это друзья, знакомые. Ну, то есть представьте, да, я сделал датаграки, положил себе мой дом и хожу всем по друзьям, показываю. Нас. Да, да. -то, да. -то, то есть где это и что. -то. Они попросили нас встретиться. Война. Шокировала информация. Я понял. Я понял. да, да, то есть они попросили нас переделать, они, естественно, мы переделали, запустили их в Google поиск. То есть я пишу максимум боулинг, и у меня есть, естественно, вот здесь вот я видно, да, здесь сайт уже их находится, есть и Google Plus страничка, о я сейчас говорил, это вот здесь, да, есть фотографии, есть метка на карте, есть вот внутри, как было показано на логике, да. То есть кликая внутри, я просто открою сейчас тот же самый зал, чтобы было честно, да. Это вот тот же самый зал но в этом зале я уже могу двигаться сколько угодно там могу повернуться когда угодно могу пройтись помимо этого экономия в плане того что если есть занации, и они соединяются там длинными коридорами ну зуб я думаю будет достаточно да то есть можно подойти посмотреть какой тамки -то используется и так далее это все находится на Google видите, Google есть зоны справа, вот здесь вот видно, да, и внизу тоже островки, которые там бросают меня в определенные зоны. Я, я не хожу между боулинг-клубом или Биллиард-клубом, э, и так далее, я вижу, где. Э, что сказали ребята, что за неделю, когда мы это публиковали, во 250 человек. Ну, то есть мы сделали, в принципе, небольшой, э, ну, то есть до и после, да, вот здесь видно, как была другая плюс страничка «до». Просто была фотография метка на карте снаружи на черный квадрат. И после. То есть там рейтинг увеличился на 0,100.